Я считаюсь эгоистом, спеть спринг за стеной. Я же с гиканьем и свистом в дом вырываюсь, как шальной. Но поймите меня, не успел я слезть с коня. Не качайте головой, я же всадник верховой. А недавно было дело, я пропал среди бела дня. Мама даже похудела, ну поймите меня. Мне кричат: Сережа, где ты? Ну в ответ я не гугу, я лечу вокруг планеты и ответить не могу. И вчера мне зря попало, я не думала о плохом. У меня овца пропала, я как раз был пастухом. Я носился среди скал, везде овцу искал. Ты куда, кричит соседка, здесь же лестничная клетка. Я сказал ей: тетя Женя, нет у вас воображения. Здесь высокая скала, но она не поняла. На меня из-за овцы раскричались все жильцы. Я и сам не знаю толку, виноват я или нет. А недавно был я волком, мчался за девчонкой вслед. И совсем она не знала, эта девочка с косой. И совсем она не знала, что она была лисой.